зайчик конопат, разве мальчик виноват, что родился рыжим конопатом? Но однако с малых лет пареньку прохода нет, и кричат ехидные ребята: рыжий, рыжий конопатый убил дедушку лопатой. А он дедушку не бил, а он дедушку любил. Вот он к деду, ну а дед говорит ему в ответ: мне ведь тоже конопушки, если выйду я во двор, самому мне до сих пор. Вслед кричат хихитные старушки: рыжий, рыжий конопатый убил дедушку лопатой. А я дедушку не бил, а дедушку любил. В небе солнышко горит, и мальчишке говорит: я ведь тоже рыжему родилась, я ведь, если захочу, всех подряд раззолочу. Ну-ка, посмотри, что получилось. Рыжий папа, рыжий дед, рыжим стал весь белый свет. Рыжий, рыжий конопатый убил дедушку лопатой. А если каждый конопат, где на всех набрать лопат?